Всем привет! Вот и снова свиделись. Toyota BB, второе поколение. Дверь. Задняя дверь. Смотрите, что с ней. Слышите? Как это убрать? Вопрос. Но не для нас и не для вас. Смотрите, как это все делается легко и просто. Открываем нашу дрожащую дверь. Берем маленькую трещоточку. Откручиваем вот эти два. Ослабляем даже. Просто ослабляем два винтика. Смещаем чуть-чуть. Прям по ходу ровненько смещаем. Подтягиваем. Подтягиваем. Убедитесь, что она осталась у вас прямо. Никак никуда не повернула. Подтянули. О, оторвете. Вот и все. Делов-то было. Дын-дын-дын. Но мы же так не будем делать. Спасибо, что смотрели. До новых встреч. Пока-пока.